Котел Ферроли. Данному котлу больше 8 лет. При включении горячей воды начинает сильно гудеть и выть. Сейчас будем снимать чехол и смотреть причины, по которым это все происходит. Вот так выглядит разобранный котел Ферроли. Какие могут быть основные причины шума, воя, вообще лишних звуков в котле? Вот. Одна из причин – это вентилятор. Если котлу больше 5 лет, на лопастях вентилятора собирается мусор, шлак, из-за этого создает вибрацию, может шуметь. Нужно снимать, чистить лопасти. Также основной, скорее всего, причиной может быть теплообменник. Вот горелка у нас, теплообменник. Так как там собираются шлаки, накипь, вода начинает закипать в трубках и создавать шум. Проявляться может в виде гул, вой, либо любой другой. Для этого, чтобы устранить, нужно снять теплообменник и промывать в специальных жидкостях, которые разъедают шлак. После чистки теплообменника гул пропал. Сейчас включил горячую воду. Вода течет, греется. Видно по индикатору. Вот. Звука нет, ничего не гудит, не шумит. Причина была в теплообменнике. Лучше отдавать в сервисные центры, там, где они смогут более качественно почистить.